Что тебе надо, старче? Я не могу над ним, мой любимый красавчик. Скажи здравствуйте, дорогие наши подписчики. Скажи, как ты меня любишь, Федя? Скажи, как ты меня любишь. Красивый, конечно, любит меня. Так же, как и хозяйка его любит. Да, мой красавец. Федя, ты что, красно-синеватый какой-то? Смотрите, какие у него красивые глаза. А вот второй. Да, мой мальчик. Вот они, мои красавцы. Вокруг меня кружится, вертится. Кружится и вертится. А вон третий. Да? Федя. Федька. Федя неровно ко мне дышит. Да. Федя, иди отсюда. Вот ты мой мальчик. Мой мальчик красавец. Ой, что-то я зазевала. Мои мальчики.